С вами я, Костя, и сегодня я буду играть в Modern Strike Online. Вот, я уже сыграл один бой, и я уже умею в эту игру играть, так что будем сегодня уже начинать ее проходить. Вот мы бесплатный кейс открываем. Что там выпадает? Пачку брони, ну неплохо, мне понравится. Это было обучение еще. Я прошел его. Ну, давайте в бой. Вот мой комплект. У меня там еще есть несколько патронки. Я уже захожу. Вот мое оружие. Не знаю, прикольно оно или нет, но думаю, что прикольно. Вот я начинаю. Сейчас гранату кину. Вот я убил там. Вот я так вот. Вот. Я убил уже несколько. Сразу 3. Ну, я уже умею просто. Научился там лечиться. Блин, меня стреляют. Надо отступать. Блин, 1 килл бы убил 103. Это прикольно. Блин, надо помочь. Килл. Еще плюс. Все. Видите? Не, ну она мне понравилась. Может, еще какие-то видео в этой игре снимать. Нападаю. Гранату сюда. Уже подрезал. Ну, я немножко получше тогда сыграл, но прикольно. Мне нравится. Почему-то эту хуйню хочу устанавливать. Надо устанавливать. Ой, я приду. Смотрите, что вообще никого нету. Так вот. Нет, у меня есть свои аптечки. А хотя можно и сверху стрелять. Отсюда, тут почему-то никого нет. Прикольно. Вот. Это была моя тактика.
Действуем. Ну вот вам гранату. Все, я сломал. А откуда? Где он был? Где он был? Не понимаю, ну ладно. Отлично. В атаку. Хорош. Не знаю, мне что, в армию идти или куда? Что я так дерусь. Убийство. Ай, блин, он не успел. Ну ладно. И мы выиграли. Да, мы победили. Давайте сыграем еще одну игру, наверное. Да, ну хорошенько поиграл. Поиграли мы хорошо. Нет, спасибо. Ну я, кстати, тут побольше. Киллов у меня больше. Я забыл сказать то, что почему я так долго не снимал видео. У меня было очень мало памяти, и мне не хватало буквально ее, чтобы выложить видео. Я снял очень их много, и они были прикольные. Про Майнкрафт, про там, не помню, какую-то еще игру. Вот. Но мне не хватало памяти. Ну, теперь у меня ее хватает еще на много видео. У меня теперь целый гигабайт. Ну, я не радуюсь одному гигабайту, что он может у меня еще потратиться. Я потратил на эту игру прикольную. И вот. Ой, а на этой карте я тоже уже. Блин, ку-ку-ку. Я первый, кого убили. Ну это могу убить, так что это не страшно. Так, 2 килла уже есть. Прятаться. Ой, я сейчас быстренько вот так вот обойду. И так я буду их А нет, ну тоже мне не прошло. Отлично. Гол. Не шприц. Нет, лучше в этой битве нужен удар уже. Я ошибся, это отличка. Один килл. Вот такой вот мне не нравится.
совсем. Вот. Это. Если вы очень хорошо знаете и считаете, что мне нужно, то я играю в эту игру. Полностью эту игру. Отлично. Быстро. Или я там играю либо как нуб там, то я впервые, у меня есть оправдание. Я впервые играю в эту игру. Хорошо, мы с командой ведем. Да? Блин, где птичка? Блин. На первое место. Хорошо. Прямо отсюда. Ого, уже 12 убил. Мой лофт. Это наш рекорд с вами. Можете мне давать какие-то советы, я буду читать комментарии и, может быть, даже их и использую. Убегать. Блин, ну не люблю такие призрывки и не важно. Вот так вот, наверное, обойду. Да, это самая моя напряженная пока что игра. Опять победа. Ладно, я уже буду заканчивать. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ну и я с вами прощаюсь. Пока.